Всем привет, с вами снова я, Арсенал Артамонов. И сегодня я буду под музыку просто играть. Просто под музыку. Ну что, начнем. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Я пока буду заходить в мир. И сегодня на этом вопросе, хочу всем передать привет моим подписчикам. В конце видео я вам покажу один канал. Новый мир. Он у нас будет выживание. Я просто буду бегать, всякое такое. Без слов. В начале видео я буду говорить, чтобы... Иначе какой-то буду нубиком. Ну, вдруг еще упаду. Вот каньон найду. Мне надо ведь его расследовать. Как вы помните, мы с Артемом, Костей играли в Майнкрафт. Ну и сегодня выйдет еще одна серия. Даже это будет уже шестая серия. Да, шестая серия. У нас уже, как помните, у нас там есть портал, огонь. Остался чуть-чуть дом. Короче, у нас еще каньон есть. Мы надеемся, что мы найдем изумруды. Сейчас Артем в школе. Я дома. Что его потом позвоню им через несколько времени. А пока что я с вами один. Сейчас вы приготовитесь. Там бутерики какие-нибудь. Кстати, вот. Хочу вам сказать, вот. Кто живет в Ульяновске. Город Ульяновск. И знаете вы, где Ашан? Ну, Ашан, такой магазин, если вдруг вы там живете. Я буду рядом с Ашаном жить. Точнее, живу. Вы можете со мной поздороваться, с вами записать ролик. А как же? А вы как думаете? Ну, если у вас такая же версия, как у меня будет. Или вам по Шарайту скину. Ну, если вы не знаете такой Шарайт, ну, это навряд ли. Все знают Шарайт, что это. Сейчас я нахожусь в своей комнате. Мне здесь нравится. Убогая у меня комната. Но я вам не покажу в жизни, где я живу. Я крипер сразу же и увидел. Вот такой вот мой мир. А сейчас просто буду бежать. Ой. Сосчитай до 10. Поднимаем зад, ведь на мне хуй ловит в сети. Улыбка на лице, ведь мы топим за позитив. Все, что может нас огорчить, мы оспи. Если ты начал, не значит, что дойдешь до конца пути. Поднимай глаза, облака, ориентир. Без любви нельзя, она греет изнутри. Тебя и меня, параллельные миры. Обогнем эту планету даже на свои бои. Ай, люди, что за день никто не помнит. Ай, люди, отрываемся по полной. Ай, люди, по полной. Ай, люди, по полной. Ай, люди, что за день никто не помнит. Ай, люди, отрываемся по полной. Ай, люди, по полной. Ай, люди, по полной. Джекпот.
Шанс 1 на миллион. Бери свое по праву или насладись нулем. Не заливай вину вином, она никуда не уйдет. Нам нужно болезнь, а мы ищем симптом. На мне висят 3 цепи и сияют, как принцессы. Санекс избавляет вас от жизни, а не стресса. Но сзади в Мерседесе заблудился в этом месте, как ребенок в чаше леса, только с пачкой денег в фейсе. Поднимай глаза, облака, ориентир. Без любви нельзя, она греет изнутри. Тебя и меня, параллельные миры. Обогнем эту планету даже на свои двоих. Ай, люди, что за день никто не помнит. Ай, люди, отрываемся по полной. Ай, люди, по полной. Ай, люди, по полной. Ай, люди, что за день никто не помнит. Ай, люди, отрываемся по полной. Ай, люди, по полной. Ай, люди, по полной. Ай, люди, что за день никто не помнит. Ай, люди, отрываемся по полной. Ай, люди, по полной. Ай, люди, по полной. Ай, люди, что за день никто не помнит. Ай, люди, отрываемся по полной. Ай, люди, по полной. Ай, Короче, я слушаю просто музыку с вами. Это будет короткое видео. Ну, такие вот дела. Я пытаюсь громче говорить, потому что я что-то на ролике заметил, что я ничего не слышу. Все равно отправляю. Ну, конечно, меня слышите, но не сильно. Вы заметили, что я скин поменял. В несколько видосах я меняю скины. Потому что это что-то стрёмно немножко в одном скине играть. Сейчас я, наверное, позвоню Артему и спрошу, может, он закончил хотя бы 1 урок. Потому что он на 2 урока еще остался. Ставьте лайк, пожалуйста. Кстати, пишите в комментариях. Нравится вам выживание? Серьезно, вам, если нравится выживание, ставьте лайки. И я вам, как обещал, в конце ролика покажу 1 канал. Выходим из майна. Исчезли. Потом заходим в нашу любимый наш YouTube. Это вот Аня Лапа из моей. Нормально. Аня Лапа. Она то же самое сняла, только она подольше. У нее одно видео. Это статья обидненько. Вот, я Пин. Передаю привет. Здесь много чего снимает. Много чего. GTA 5. Все остальное, что надо для жизни. Разные троллики. Вообще впервые на этом канале. Ну так вот. Ну такие у него тут видосики. Дальше вы сами, я Пин. Пожалуйста, серьезно, подпишитесь на него и на меня. Серьезно. Передавайте видео. Всегда. А вот, кстати, наши вот... На первом уже, на последнем видосике 1 просмотр. Пожалуйста, уже быстрее, видите? Вот, выживание, давайте быстрее. Яр, давайте быстрее. Подписывайтесь, серьезно, я иначе сейчас не выдержу этого. Кстати, у меня серьезно 3000. Чё? Вот Стас, у него 37 подписчиков. Вот. Он как супер. 34 просмотра. И просто, вы понимаете, это Стас. Серьезно, передавайте видео.
То есть это видео показывается другим, чтобы они тоже поставили лайки, иначе грустно. Очень много всего здесь есть. Ну, такие дела. С вами был я, Арсенал Артамонов. Всем пока. Кстати, я вот на это приложение снимаю. Всем пока. С вами был я, Арсенал Артамонов. И вы были на канале Арсенал Артамонов. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И не забудьте поставить колокольчик. И напишите в комментариях 2 умножить на 1. Ну, это уже каждый, наверное, знает. Ну, вдруг не знаете. Всем пока. Всем пока, даже чао. Все. Пока.